Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, какие ситуации, какие события вас ожидают. Что вот произойдет в вашей жизни. Будем сегодня рассматривать на нашем замечательном чае. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит. Самое первое, что я хочу сказать и отметить, вас ожидает очень приятная встреча. Эта встреча здесь как 3 человека. На самом деле здесь 3 человека. Поэтому вас ожидает какой-то очень приятный разговор именно с 3 людьми. Эти люди вам могут быть очень близкие, либо именно те, которых вы считаете как близкие, любимые, родные вам люди. Вот у вас с этими людьми ожидается встреча. То есть это вот постучится в вашу дверь. А в следующий момент очень много у вас идет каких-то переживаний, но которые уже позади. То есть вы могли испытывать действительно какой-то дискомфорт от каких-то разговоров, ситуаций, моментов прошлого. Поэтому здесь я вижу, что стучится спокойствие, какая-то гармония душевная. Все у вас будет хорошо. Какие-то проблемы, заботы, они от вас отходят. И вы чувствуете себя значительно лучше. Также, смотрите, очень много, опять же, разговоров, очень много мыслей. Здесь вы будете обговаривать свои мысли, свои какие-то идеи с самыми родными вами людьми. Вот, потому что здесь я вижу, что очень много у вас различных мыслей, но вот необходимо с кем-то как посоветоваться, да? Необходимо с кем-то посоветоваться и что-то обсудить. Также у вас ожидает какая-то приятная дорога, но это самые ближайшие часы, это может быть самые ближайшие часы. У кого-то, смотрите, у нас как обрисовался образ человека, который держит монетку и как спрятался, да, то есть вы можете получить какую-то прибыль, какие-то денежки, может быть, подарок какой-то финансовый, но вы будете как-то скрывать об этом, вы не будете распространяться кому-то и рассказывать. Ну, у вас даже может быть здесь как некая такая, проснуться как жадность именно на деньги. Вот, но и опять же, без обид, да, это всего лишь гадание, может быть, вас это и не коснется, но здесь я увидела именно такой образ. А следующий момент... Что еще у вас здесь? А у вас на пороге стоит человек, который не совсем честен с вами. Это человек, который может вам немножко завидовать. Этот человек может наблюдать за вашей работой, за тем, что вы делаете, говорите, как вы создаете свою жизнь, как вы стремитесь к каким-то лучшим достижениям в своей жизни. Здесь прям, знаете, как следит человек и наблюдать со стороны. Поэтому здесь, к сожалению, этот человек как-то вот очень близок к вашему дому. Либо был не раз вхож в ваш дом, либо это человек именно тот, кого вы считаете прям как чуть ли не родным человеком. Может быть, это друг, подруга, например, да. Ну, то есть вы к этому человеку относитесь хорошо, а этот человек к вам с какой-то завистью. Вот это вижу. Так, хорошо. Следующий момент. Стучит, гремит, на пороге стоит. Почему-то идет поддержка с вашей стороны, что вы как из-под спины приходите как на помощь, на поддержку другому человеку, из-под спины, с улыбкой, со своим позитивом, то, что все будет обязательно хорошо, будете кого-то даже как хлопать по спинке, да, и успокаивать. Так, смотрите, у вас на пороге, опять же, дорога, светлая дорога, но это больше... Не знаю, как для дома, может быть, что-то, да, какие-то будете вопросы решать, либо поездка будет именно с вашей семьей куда-то, вот в ближайшие даже часы, либо ближайший день. Вот прям, знаете, идет какая-то очень эмоциональная, приятная поездка, но это недалеко, это не путешествие, не отпуск куда-то, а вот именно как-то по городу, но она вам принесет очень много массу приятных эмоций. Так, здесь увидела лошадь, вот она, которая прям вообще устала, сидит, нос повесила, да, то есть вот тут такая у меня картинка. Что я могу сказать? У вас на пороге действительно ситуация, когда вы скажете себе то, что мне нужен отдых, хочу взять тайм-аут. Либо у вас в ближайшие дни ожидаются какие-то выходные дополнительные, может быть, вы взяли выходные, например, за ваш счет, либо здесь вы уже почувствуете то, что работа работой, но мне необходим отдых, потому что вы здесь истощены. Вот, поэтому здесь либо у вас будет разговор с начальством, то, что дай мне выходные, потому что я уже не могу, либо действительно вы можете почувствовать то, что работа это хорошо, когда есть работа, но лучше, когда вы немножко приведете себя в порядок. Необходима перезагрузка вам. Вот. Даже здесь будете пересматривать то, что вы кушаете и как вы отдыхаете. Вот. Так, следующий момент, что у нас здесь. Смотрите, у кого-то из вас
может отыграться ситуация, что у вас на пороге человек, который рожден в год лошади. Вот, это человек, знаете, какой-то обессилен. Это человек, который измучен, уже, знаете, как побитый жизнью, что ли. Это человек вам будет протягивать цветок, розочку. Не знаю, может быть, кто-то к вам на примирение объявится, придет к вам. Либо это человек действительно чем-то перед вами виноват и захочет прояснить какую-то ситуацию. Но явно здесь человек, который будет надеяться до последнего, то, что вы его либо выслушаете, либо простите. Вот тут такой у меня момент. Так, что у нас еще? У кого-то из вас может открыться тайна, секрет, но это именно в вашей семье. Это не то, что вам кто-то скажет, там, подруга, друг откроет вам какой-то секрет. Нет, этот секрет идет как семейный, что-то в плане семьи, либо в вашей семье что-то там секретно прояснится, тайное, либо, что касается ваших близких по крови вам людей, какая-то тайна откроется, или вам это будет на большое удивление. У меня еще время осталось, я бы хотела взять дополнительно карты Ленорман, и мы посмотрим с вами еще, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Смотрите, у вас на дне была карта сердца. Ну, какое-то любовная встреча, любовное свидание, любовное времяпрепровождение с любимым человеком. Может быть, вы кого-то сейчас ждете, и вот в ближайшее время этот человек должен постучаться в вашу дверь. Стучит, гремит, на пороге стоит. Возьмем просто как дополнительно пару карт. Итак, что же стучит? Что же стучит? Что гремит и что на пороге стоит? Что стучит? Знаете, здесь у меня такое впечатление, какие-то знания. Будете обучаться чему-то, учиться, познавать что-то новое, то, что для вас еще совсем неизвестно. Может быть, у вас действительно на пороге какие-то новые знания, новая работа, где вы будете как учеником, новичком в чем-то, в каком-то вопросе, в каком-то деле. Но будьте уверены именно в том, что это у вас будет надолго и стабильно. То, чему вы обучитесь, это вам принесет очень много различных перспектив в вашей жизни. Так, что гремит? Что же гремит? Ой, какая-то женщина со своей любовью. Ну, это может быть мама, например, да, которая принесет вам какие-то хорошие известия, какие-то приятные разговоры, либо, может быть, сама может к вам прийти. Но если вы, например, мужчина, это может быть какая-то молодая женщина со своей любовью, может быть, это ваша жена, ваша девушка. Вот, если у вас нет никого, скорее всего, здесь у вас может отыграться новое знакомство с очень яркой женщиной, либо девушкой, которая вашу жизнь может действительно хорошенько поменять. Так, еще. Что на пороге стоит? Ой, а здесь мужчина, судьбоносный мужчина. Мужчина, который вам много откроет, много прояснит. Либо, например, если вы женщина, скорее всего, здесь судьба вам даст возможность познакомиться и встретить человека, который вам, знаете, как идет не только как мужчина для отношений, но прежде всего как учитель. Возможно, это человек очень мудрый и такой начитанный. Он многому вас может научить. И неважно, сколько бы вам ни было лет. Этот человек в вашу жизнь как принесет как некую мудрость. Поэтому здесь и для мужчин, и для женщин я вижу, что очень хорошие карты. Для женщин будет мужчина какой-то для стабильных, серьезных отношений любовных. А для мужчин будет такая женщина, которая сможет создать уют, какую-то стабильность вот в вашем доме и вашим отношениям. Однозначно, если вы человек, который открыт этому прекрасному чувству, как любовь, скорее всего, вам очень круто повезет в ближайшее время. Всем вам большое спасибо и всем пока.